на скорую помощь я пришел еще совсем молодым. И я люблю свою работу, я люблю людям помогать. Я тогда был еще фельдшером, работал в кардиологической бригаде. Я обратил внимание, что там очень красивая девушка стоит, фельдшер. И как-то это сразу у меня запало. После этого мы начали встречаться уже регулярно. Так что скорая помощь мне помогла найти мою жену. Это 76 -го года. Мы поженились летом 76 -го года, и с того года мы все время вместе ездим на велосипеде. Я это очень любила. И, конечно, когда мы познакомились и узнали, что еще и это у нас общее, нас порадовало, и мы стали вместе кататься. Но ну, сюда мы приезжаем гулять, сейчас гулять. только только или гулять, или когда, или в театр, или в музей. Для меня здесь в Питере спокойно. Но для других людей из других городов им тоже кажется, что здесь очень быстро все. Потому что мы привыкли здесь уже жить. То есть я вроде бы и не был верующим человеком, но я всегда знал, что нас соединил Бог. Самое главное, что он нас благословил любовью. И эта любовь до сих пор есть. Какие? Зачем? Пусть пока растут. Это наша Юля. Прекрасная девочка. Да. И она всю, всю свою жизнь, она 14 лет, самое главное, солнечная. Да, такая солнечная. И даже на этой фотографии видно. Когда Юля не стала, ну и просто так жили, без всякой радости, без всего. Церковь Иисуса Христа святых последних дней помогла мне понять, что если кого-то не стало в этой жизни, это еще не значит, что все на совсем нет. Вот Евангелие Иисуса Христа, оно действительно вернуло и меня, и мою жену к жизни. Потому мы сегодня счастливые люди, несмотря на то, что мы пережили. Я счастливый человек. Я люблю свою работу. У меня замечательная семья. Меня зовут Михаил Зарецкий. И я Марбон.